Я заболела. Кристина надо мной ржет. А я ее поддерживаю. Упала. Вот. Вот. Вот она. Дрыхнет. Вот. Я не дрыхну, потому что я кашляю сейчас. Ну вот, вы поняли. И сейчас я снимаю видео, потому что мне скучно. Не делать вообще ничего. Вот. И сегодня я не пойду гулять из-за того, что я кашляю. А еще у меня голос сел. Вот он, здесь сидит. Даже не встает. Ой, тут зомби идет. Вот и зомби пришел. Вы дурочки! Вы дурочки! Я вам не дам конфет, и папа вам не принесет конфет. Пока. Все, до свидания. Вот. Плохие вы. Вон котопес бегает. Ну, я его так называю. Вот. Такеша.